AMOLED-дисплей на 1,75 дюйма со стеклом 3D и разрешением 342 на 430 пикселей. Плотность просто космос, 326 ppi. Есть Always On Display, аква-режим с прочисткой динамика. Есть режим в школе и даже Pro Gamer. Есть функция улучшения 3D-анимации, разумеется, SPO2, CSS. Очень много всего обещают Oppo Watch 3, можно долго и упорно рассказывать, но это все в рекламе. А как на самом деле дела обстоят у данной модели, вам сегодня расскажу. Распаковка Oppo Watch 3 поставляется в белой продолговатой коробке с изображением и названием самого устройства. А также мы имеем краткие характеристики. На руках у меня, разумеется, китайская версия смарт-часов, и она там прям очень лояльно стоит. Правда, на Али она уже дороже на процентов 60, чем в Китае. Пакинг отличный, упаковано все надежно. В комплекте есть силиконовый ремешок, который лежит в отдельной коробке, на которой есть пошаговая инструкция, как прикрепить его к смарт-часам. Крепление, к слову, фирменное, нестандартное. Далее есть краткое руководство с QR-кодом для скачивания приложения, кабель для зарядки с USB-A на USB-C, отдельно Cradle для зарядки, что удобно, но он с пинами, и последний — это сами смарт-часы. 7 обзоров в неделю выгружаю, ежемесячно разыгрываю 5 Mi Band в 7 серии. За лайк, подписку и комментарий к любому видео. Не забудьте подписаться на YouTube-канал с колоколом, написать в комментах, что бы вы еще хотели увидеть на обзор, и не забудьте подписаться на телегу скидок, там много всего полезного, тем более сейчас 2 сейла идут. Телеграм-канал взаимопомощи и мой личный телеграм-канал. Все розыгрыши 30 числа каждого месяца на стриме. Перейдем же к смарт-часам. Полетели! Интерфейс доступен на китайском и английском языке. Русского, разумеется, нет, потому что это китайская версия, но в некоторых приложениях на часах отображается русский язык, как и в уведомлениях. Поставляются Watch 3 в 2 вариантах расцветки. Это более спортивный стиль в черном цвете, а также классический вариант с кожаным ремешком и корпусом цветом золота. Дизайн устройства мне лично импонирует, качество материалов отличное, сборка шикарная. На мужской руке, как и на женской, смарт-браслет выглядит хорошо. Ремешок из силикона тактильно приятный, застежка у него классическая из металла, охват запястья от 130 до 200 мм. Корпус смарт-часов выполнен из алюминия, с тыльной части LNP армированный стекловолокном пластик. При носке Oppo Watch 3 не ощущаются, спать в них комфортно. На корпусе расположили надпись Oppo, 4 контакта для зарядки и датчики мониторинга здоровья. Из датчиков на борту акселерометр, геомагнитный датчик, гироскоп, оптический датчик CSS, датчик SPO2, датчик освещения и барометр. В плане мониторинга здоровья данная модель показала себя достойно. Пульс воздуха, как и кислород в крови, они не нащупают. SPO2 работает в ручном режиме, а также ночью во время сна в автоматическом режиме, что очень даже неплохо. Измерение пульса может работать в ручном режиме, в смарт-режиме или в реальном времени. Уровень стресса работает как в авто, так и в ручном режиме. Мониторинг сна показал себя отлично. Ко всему есть оценка дыхания после сна, фазы сна, мониторинг короткого дневного сна, автоматическое отключение музыки после обнаружения начала сна, напоминания перед сном и не только. Настроек для мониторинга здоровья более чем достаточно, за что плюс. На руке измерения с минимальной погрешностью, измерение температуры кожи отсутствует. На корпусе также есть достаточно громкий динамик с качественным звучанием для смарт-часов и микрофон, который во время использования меня лично не подводил. На правом торце расположили одну физическую кнопку, в стоке она выполняет функцию перехода к меню. Включение-выключение, перезагрузка устройства, включение энергосберегающего режима, а также двойным нажатием можно открыть недавно открытые приложения, значит мультизадачность поддерживается. В настройках можно повесить переход к любому другому приложению и летим дальше. С фронтальной части находится, разумеется, AMOLED-дисплей на 1,75 дюйма со стеклом 3D и разрешением 372 на 430 пикселей. Плотность пикселей 326 ppi. Рамки у Watch 3 небольшие, но есть подбородок. Скроллинг, плавный, перемещаться по интерфейсу удобно. Цветопередача приятная, картинка яркая и насыщенная. Яркость 6-ступенчатая, автояркость на борту, и работает она корректно. При прямом попадании света на экран с максимальной яркостью в солнечный день яркости хватает. Время до отключения экрана максимум 60 секунд. Always On Display в наличии, работает он по расписанию с переменным отображением информации по экрану. Но он простенький, стилей AODA в стоке нет. Накрытие ладонью для выключения экрана на борту, как и включение тапом. При повороте запястья экран загорается довольно быстро, на борту достаточное количество полезных функций, что хорошо. Также можно все персонализировать под свои предпочтения. Есть функция для улучшения 3D-анимации для некоторых циферблатов. Я данной функцией не пользовался, так как она быстро высаживает заряд аккумулятора. Установить пароль на смарт-часы можно. Также есть режим «Не беспокоит», ночной режим и тому подобное. По свайпам с главного экрана сверху вниз это удобная панель быстрого
доступа, в который можно переключаться между режимами работы смарт-часов, настроить яркость, включить акварежим с прочисткой динамикой и так далее. Слева направо это одна панель с быстрым доступом, но уже с приложениями. Настроить данную панель можно что удобно. Справа налево это виджеты мониторинга здоровья с достаточно информативным графиком, а снизу вверх это уведомления. Меню с большим количеством приложений, к примеру, таймер и секундомер, которые могут работать в фоновом режиме. Напоминания, тренировки, диктофон, фонарик с несколькими видами работы, активность, телефонная книга, магазин с циферблатами, уведомления, календарь, измерение СПО2, измерение пульса, измерение уровня стресса, музыкальный плеер для переключения треков, воспроизведенных на смартфоне. Также можно загружать музыку на сами смарт-часы и воспроизводить ее с них же, и воспроизводить музыку через музыкальные сервисы, но только в Китае. Есть игра наподобие тамагочи, дыхательные и релаксационные упражнения, погода и так далее. Приложений очень много, но, конечно же, большинство приложений заточены под Китай. К примеру, Брена, наш любимый голосовой помощник, карты общественного транспорта, ключи для машин, магазин с приложениями и так далее. К слову, загружать сторонние приложения можно. Грубо говоря, Oppo Watch 3 действительно умные часы разного функционала. Много за что плюс. Но для нас все это не актуально. В стоке, к слову, я не обнаружил Bluetooth кнопку для удаленной фотосъемки. Отмечу, что есть режим в школе и даже Pro Game режим. Интерфейс удобный и круто, что персонализировать меню, виды тренировок и так далее можно прямо со смарт-часов, даже не заходя в настройки. В настройках на самих часах можно найти подключение к сети или Bluetooth подключение, режим в самолете, уведомления об отключении смартфона, настройка дисплея, переключение между режимами работы, такими как смарт-режим и режим энергосбережения. А также можно включить автоматическое включение энергосбережения при низком заряде аккумулятора, настройка отображения меню, обновление прошивки и так далее. По железу процессор Qualcomm Snapdragon W5 и Apollo 4 Plus. Операционная система Kala OS версии 5.0, оперативной памяти здесь 1 ГБ, а встроенной 32 ГБ. Bluetooth версии 5.0, разумеется, хотелось бы версию посвежее. Подключить Bluetooth наушники можно, а вот нагрудный датчик, в моем случае Polaris 10, не подключается. Хоть и есть списки Bluetooth устройств. Возможно, подключить датчики другой фирмы не составит вам труда, или есть возможность подключать их другими способами, может быть, через сторонние программы. Есть поддержка Wi-Fi на 2,4 ГГц, поддержка eSIM, что для нас тоже не особо актуально, как в целом и NFC-модуль, который здесь тоже есть. Есть обнаружение падения с вызовом в службу помощи или контакта, который вы сами заведете в приложение. GPS-навигация на борту, местоположение смарт-часы определяют очень быстро даже в помещении. Маршрут строится хорошо, но карта не отображается в самом приложении. Загружать маршрутные часы возможности я не нашел, но, скорее всего, где-то загрузить маршрут можно. Тренировок на борту более 100 видов, есть автоматическое определение 6 видов спорта, 5-минутные тренировки, но на китайском языке, шаблоны для тренировок, что удобно, да и различных настроек, вспомогательных функций и тому подобному более чем достаточно здесь. Отслеживание плавания есть, как и различные напоминания. Во время тренировки пользоваться плеером можно, ко всему тренировка может работать в фоновом режиме. Звонить со смарт-часов, используя Bluetooth вызовы, также можно. На входящий звонок можно ответить или сбросить его, заготовки есть, но они на английском языке и на китайском. Вибромоторчик хороший, силу вибрации настроить можно, уведомления приходят моментально. Текст отображается на русском, смайлики, иконки приложений также отображаются. Отвечать на сообщения можно различными видами ввода текста, к примеру, письменный ввод текста, заготовки, смайлики и подобное, но только на китайском и английском языке. И то, при отправке смс отправляются какие-то китайские иероглифы. Емкость аккумулятора здесь 400 мАч, полный цикл зарядки занимает до 1 часа. В типичном сценарии использования со всеми мониторингами здоровья они проживут не более 4 суток, но помним, что я не пользовался NFC и eSIM, а также различные другие функции, которые сильно поедают заряд, для меня тоже недоступны. 10 минут подзарядки по заявлению производителя дают нам 24 часа работы устройства. По моим тестам, после 10 минут подзарядки их хватило приблизительно на половину дня. Время автономной работы для данного девайса неплохое, но я предполагаю, что если была бы возможность пользоваться всем функционалом, то они жили бы не дольше 2 суток, если не меньше. Водонепроницаемость на борту класса 5 атмосфер, разумеется, как и все устройства с каким-то классом влагозащиты. Я их окунал в воду, по итогу, разумеется, с ними все в порядке. Функционал остался рабочим и внешние часы не пострадали. Плавать с ними можно, как и принимать душ. По приложению. Приложение HiTap Health нужно скачивать, отсканировав QR-код, который есть в кратком руководстве. Советую при регистрации аккаунта выбирать регион Китая, после чего можно спокойно подключать смарт-часы. Приложение доступно на английском языке. В приложении есть 3 вкладки. Вкладка со всеми результатами мониторинга здоровья, вкладка тренировки и вкладка с подключенными устройствами. На главной странице с Oppo Watch 3 мы имеем заряд аккумулятора в процентах,
вариантах, магазин с циферблатами, которых более чем достаточно. Ко всему есть многофункциональные циферблаты, анимированные циферблаты. Далее есть вкладка для загрузки музыки, настройки карты и eSIM. Настройка мониторинга здоровья, настройка уведомлений, настройка устройства и обновление прошивки. И мне обновления уже прилетали. Минусы для нас: минус в том, что данные смарт-часы с китайской оболочкой в целом бесполезны на территории РФ. Я вам даже скажу больше: если вы на территории Азии не в Китае, то вы их вообще активировать не сможете. Нужно активировать их на территории РФ или на территории Китая. Вот такие странные санкции. То есть у нас-то работают. Главное их, правда, завести, а потом уже не важно, куда вести. Цену можете посмотреть по ссылке в описании к видео. Если промокоды смотрите в моем телеграм-канале, по ссылке в описании. Не забудьте подписаться на YouTube, на телеграм-канал взаимопомощи, скидок и мой личный телеграм-канал. Напоминаю, что идет сейл и много всего интересного. Пусть и курс нас не радует. Резюмирую: умные часы Oppo Watch 3 просто шикарные смарт-часы, как и Oppo Watch SE и Oppo Watch 3 Pro, на которые я также сделаю обзор. Если вы не против, напишите в комментах. Но опять же, повторяюсь, это настоящий Китай. Конечно, если вы живете в Китае и знаете китайский, то я думаю, для вас это просто великолепный выбор. В любом случае, ждем глобалку, которая, возможно, и не будет. От меня за функционал, внешку и качество однозначное да. За то, что нет никакой оптимизации для других стран, девайсу нет. Всем огромное спасибо за просмотр. Кто оставит комментарий больше 5 слов, знайте, вы помогаете проекту, и вам отдельное спасибо. Добра и удачи вам, дорогие друзья.